Здравствуйте. Мы продолжаем беседы с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря, игуменом Филаретом. Отец Филарет, здравствуйте. Здравствуйте, Александр. Здравствуйте, дорогие братья и сестры. Очень приятно вновь с вами встретиться. Спасибо вам за приглашение. 8 июля православные верующие почитают святых Петра и Февронию, которые являются покровителями семейного очага. Очень отрадно, что у нас здесь, в Старой Ладоге, есть часовня, которая названа именем этих святых. И вот с этой часовней связана одна очень интересная история, которую нам рассказал Алексей Петрович Ильичев из Волхова. И вот о чем он нам пишет. В начале 2000-х годов к настоятелю храма Иоанна Предтечи, отцу Евстафию, обратилась семейная пара из Москвы. Лето они проводили в Старой Ладоге на даче. Проблема в том, что долгие годы они не могли зачать второго ребенка. И тогда отец Евстафий посоветовал им возвести часовню в Старой Ладоге и назвать ее именами святых Петра и Февронии. Супруги прислушались к совету священника и построили часовню недалеко от храма Иоанна Предтечи. Спустя небольшое количество времени у них родился замечательный сын, которого назвали Тимофей. Вот такая вот интересная история. И отец Филарет, как вы считаете, правильно ли они поступили, супруги, что прислушались к совету священника? Я с этой историей знаком, более того, я знаком с этой семьей. И в нашем монастыре, к счастью, есть частица мощей святых Петра и Февронии, и мы в День памяти обязательно посетим эту часовню. Более того, для того, чтобы все желающие, кто придет в этот день, в этот домовый храм, помолиться о семейном благополучии, мы также туда из монастыря доставим частицу, которая хранится в нашей обители. Мы совершим там акафистное пение. Поэтому чудеса, конечно, они бывают. На то оно и чудо, что совершается часто необъяснимым образом. И мы в истории христианской церкви, святоотеческой истории, преданий очень часто видим такие моменты, когда люди что-то просят, обращаются к Господу Богу, просят от своего сердца. Почему Господь сразу не дает то, что мы желаем? Ну, это испытание нашей веры, насколько мы тверды в своем желании. И в частности, для этих людей встреча с Богом, встреча с вот этими святыми, Петром и Февронией, это, конечно же, было некое чудо. И я думаю, что такие вещи есть в жизни каждого человека. 8 июля в России отмечается День семьи, любви и верности, который назван в честь святых Петра и Февронии Муромских, покровителей семейного очага. Мало кто знает, но появился этот праздник не без участия Ильи Пивника и его жены Натальи Петровой, которые стали отмечать День этих святых еще задолго до того, как праздник стал официальным. В 1985 году Илья Пивник приехал работать в Старую Ладогу реставратором. В 90-м они с женой решили купить старенький домик у дороги. Затем стали строить другой неподалеку. При доме построили часовню, которую осветили в честь покровителей семьи святых Петра и Февронии. В доме много старинных вещей, есть прялка, шкаф, сундук, граммофон. Некоторые вещи куплены в антикварном магазине, другие подарили друзья. Вместо люстры висит настоящее колесо от телеги. Украшает дом работы старшего сына художника. На рисунках и картинах запечатлены храмы Старой Ладоги, лица знакомых и богомольцев. Глава семьи Илья Пивник, к слову, еще и профессиональный кузнец. Многие вещи сделаны своими руками. Корреспондент Волхов СМИ Александр Ивушкин встретился с хозяином гостевого дома Ильей Пивником в преддверии Дня семьи. Илья, здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо вам за то, что согласились принять участие в нашей беседе. Расскажите немного об истории создания. Из Успенского женского. Из других мест приезжают. Служится молебен с акафистом, совершается небольшой крестный ход, иногда на источник Святой Параскевы или вокруг дома с окроплением святой водой. Значит, для вас святые Петр и Феврония сыграли особую роль в вашей жизни. Да, несомненно. И они продолжают помогать, конечно, я думаю, благодаря их молитвам у нас семья держится. 3 деток, слава Богу, все живы-здоровы. Уже 2, внук и внучка уже родились. И есть еще маленькая дочка, которой 10 лет всего исполнилось. Пожелайте что-нибудь телезрителям в преддверии этого замечательного праздника. Я желаю любить друг друга, быть верными в семье и помнить, что семья – это не развлечение, а большой труд и жертва каждого супруга по отношению друг к другу, к детям. И только через это строится счастливая семья.
жизнь пройти, не поле перейти. Поэтому желаю вам терпения, прежде всего. Терпения в любви, терпения в созидании семьи. Спасибо вам огромное. Ну вот, как я уже сказал в начале передачи, святые Петр и Феврония являются покровителями семейного очага, любви и верности. Поэтому не случайно в России именно в этот день, 8 июля, отмечается праздник, это День семьи, любви и верности. От наших зрителей продолжают поступать вопросы. И давайте начнем с тех, которые как раз относятся к теме семьи. Николай из Ярославля пишет. Мне 53 года. Моя жена младше меня на 21 год. Мы счастливы в браке, у нас прекрасные отношения и замечательные дети. Однако все это время, что мы живем вместе, а в браке мы 12 лет, ощущаем на себе косые взгляды прохожих, знакомые нас осуждают за разницу в возрасте. Скажите, батюшка, почему люди так реагируют? Что плохого в том, что у нас с женой разница в возрасте? Ведь и в Библии немало таких примеров. Да и, как гласит народная мудрость, любви все возрасты покорны. И тем более мы с женой любим друг друга и души не чаем друг в друге. Самое главное – не обращать внимания на других, а жить по совести, совершая заповеди. И вот если в данной ситуации люди находят друг в друге отклик, если это действительно настоящее чувство, любовь, если они хранят друг другу преданность, то безусловно, что они имеют право на счастье, которое Господь дает каждому человеку. Есть примеры, когда разница в возрасте бывает, так сказать, хорошей, но и бывают случаи, когда эта разница является неким убийством чувств в человеке, потому что люди взрослеют, люди становятся, меняются интересы и прочее, прочее. Вот если в этих изменениях мужчина, женщина, любящие друг друга супруги, сохранят, несмотря на сложности, отношения друг к другу теплые, то, конечно же, это будет великое благо для них. Самое главное, чтобы, спотыкаясь, потому что семейная жизнь, она всегда состоит из определенных испытаний. Наверное, вот испытания, когда смотрят на тебя осуждающие кто-то, я думаю, поменьше надо обращать на это внимание. Ну и хотел бы телезрителям также обратиться и сказать, ну вот вроде монах говорит о семейных ценностях, но вы должны понимать, что монахи, они тоже рождаются в семьях, что это рождение ребенка всегда является плодом любви двух любящих друг друга сердец и людей. Поэтому, конечно же, и так же, как я воспитывался в семье, видел отношения своих родителей и могу как-то оценивать те или иные жизненные ситуации. Плюс само служение священника, оно сопряжено с общением людей, которые также приходят часто с семейными проблемами, спрашивают какие-то вопросы, касающиеся их вот таких вот домашних очагов. Поэтому, конечно, если между этими людьми, у которых есть разница в возрасте, если они чувствуют гармонию друг в друге, то пускай они живут, радуются, благодарят Бога, что Господь их нашел. Ну, как бы ответил на этот вопрос. Непростой вопрос, но... Спасибо. Следующий вопрос. Обращается Эдуард из Москвы. Мне 40 лет. Был женат 7 раз. Ни одной своей жене при этом не изменял. Прожил с одной 2 года, с другой 3 года, и так к 40 годам сменил 7 жен. Сейчас снова развелся. Не получается никак создать семью. Скажите, как мне уже остановиться и найти ту, с которой буду жить вместе всю жизнь? Сложно отвечать, потому что какой-то идеал вот в моей душе, и, наверное, у многих людей, он все-таки сводится к тому, что любовь – это один раз и навсегда. Любимый человек – это всегда один раз и на всю жизнь. И в семье тоже. Вот я смотрю по своим родителям, никого не искали, жили вместе, пока Господь не разлучил их, да, пока отец не ушел в мир иной, а потом не ушла моя родительница, моя мама. Я не знаю, что ему посоветовать. Может быть, правда, где-то остановиться и попросить у Господа помощи и уразумления, потому что
Хорошо это или нехорошо, не могу давать оценку, но думаю, что вот лучше, когда в жизни встречается один единственный, и это идеал, к которому люди должны стремиться. Может быть, взять паузу небольшую, чтобы подумать. Ну, мы такие вопросы не регламентируем, потому что посмотрите даже на церковные каноны, на церковное право. Можно венчать один раз, второй раз венчаются люди, да, когда создают семью, да, вот, да. А больше 3 уже венчание не совершается. То есть это тоже некие есть ограничения для человека. Что можно иметь и 20 жен, а смысл жизни какой тогда в человеке будет? Поэтому, не знаю, может обратиться к священнику, более опытному, духовному, и задать этот вопрос, поехать в какой-то монастырь, посоветоваться, что скажет духовник, допустим, той или иной обители. Можно так поступить. Спасибо. Дальше интересный вопрос. Обращается Кирилл из Московской области. Уважаемый отец Филарет, окружающие говорят, что у меня неправильные взгляды на жизнь. Дело в том, что я не живу по стереотипам и общепринятым правилам. Я живу в свое удовольствие. Работаю фрилансером, то есть в свободном графике. Каждый день для меня это праздник. Я езжу на мотоцикле, прыгаю с парашюта, много путешествую и так далее. Детей у меня нет, забот тоже. Я выбрал такую жизнь сознательно, при этом плохого никому не делаю. И вообще отношусь к жизни как к игре. Даже к неприятным событиям отношусь с юмором. Скажите, можно ли так жить? Каждый человек выбирает свой образ жизни. Допустим, есть люди, которые не представляют себе такое, когда жить беззаботно, не оказывая помощь, поддержку своим близким и друзьям, не создавая семью, воспитывая детей. Когда человек вкладывает все в свой домашний очаг, раз мы сегодня говорим о святых покровителях семейного очага, то, конечно, мы все-таки вот в такой в нашей христианской православной традиции имеем определенные приоритеты в своей жизни, что мы не просто должны прожить эту жизнь вот так вот вольготно, не заботясь вообще ни о чем, не прилагая никаких усилий для своего совершенствования. Мы не можем представить себе такой жизнь. Если человек смог это преодолеть и живет легко и свободно, не имея обязательств ни перед чем, ну, я думаю, пройдет время, все равно станет вопрос, кто подаст мне кружку холодной воды, когда я состарюсь. Потому что года летят вперед, и мы, создавая семью, мы, когда имеем своих детей, воспитываем их в определенных рамках нравственной жизни, нравственных законов, мы, конечно, вкладываем в свою старость, в свое будущее. Когда действительно пройдет время, человек ведь становится немощным, и прекратятся увлечения, которые в молодости как-то брали вверх и приоритет. Поэтому если человек живет так, я его осуждать не буду, но он должен все-таки готовиться к сложностям, которые так или иначе возникнут со временем. Вот есть семейные пары, у которых нет детей по каким-то медицинским показателям. Ну, такие люди, они в любом случае или берут на воспитание кого-то, у них есть близкие родственники, которым они так или иначе будут нужны. Каждая жизнь индивидуальна, каждая жизненная судьба, она неповторима, и, конечно же, нельзя одним рецептом исцелить всех и привести, да, вот, к благу и счастью. Поэтому каждый, конечно, идет своим путем, и каждый готовит. Вот, вы знаете, жизнь, и она в том и заключается, как говорится в Священном Писании, кто сколько сеет, тот столько и пожнет. Вот, сеем скудно, не заботимся о том, что будет завтра, да? Хотя Господь говорит, не заботьтесь, то есть не отдавайте сердце, но будьте готовы, как в нашей традиции, да, зимой мы должны готовить чего там, да, да, и вот и прочее. Телегу, мы всегда должны предполагать, что все-таки через какое-то время у нас наступят определенные сложности, трудности, к которым надо быть готовым. Ну, это противоположный вопрос. Пишет Роза из Петербурга. Знаю, что уныние считается одним из грехов. Ничего не могу с собой поделать. У меня постоянная депрессия. В этой жизни меня ничего не радует, нет стимула, нет интереса к жизни. Обращалась к психологам, принимала специальные препараты, не помогает. Мне неинтересно жить. Подскажите, что мне делать? Прежде всего надо понимать, что печаль, уныние – это грех. То есть в этом надо поисповедоваться.
найти причину того, что беспокоит человека. Потому что не любой психолог, он может вам дать объективную оценку вашего состояния. Вот. Поэтому нужно идти в храм, нужно идти на исповедь, нужно найти священника, с кем можно побеседовать, может быть, рассказать часть своей жизни, откуда пошло это. И, конечно же, мы должны всегда себе как-то поднимать настроение тем, что мы не одиноки в этой жизни. Если это печаль от одиночества, мы должны понимать, что Господь всегда с нами. С нами есть наши близкие люди, которым мы дороги, которые за нас тоже переживают и поддержат в трудную минуту. Поэтому унывать, конечно, иногда приходит усталость от жизни, может быть, да, от каких-то испытаний, искушений. Люди часто опускают руки, когда сложности врываются в их жизненный путь. Но я считаю и думаю, что всегда надо находить какие-то радостные страницы нашей жизни, что мы дышим, что Господь нам дает прекрасную погоду, что Господь дает нам вообще двигаться. Я всегда говорю, пойдите, пожалуйста, в дом или приют, где живут люди, у которых есть сложности с передвижением, инвалиды. Посмотрите, как они живут. И вы увидите, что Господь вам дал возможность 2 руки, 2 ноги ходить и радоваться. То, что не могут делать часто другие. Поэтому не надо унывать, надо избавляться от этого чувства. Избавляться не препаратами, хотя, конечно, лекарства необходимы в каких-то моментах, но все-таки учиться самостоятельно преодолевать. В этом и есть смысл христианского добродетеля, доброй жизни, христианской жизни, преодолевать в себе вот эти вот негативные стороны. Еще раз хочу сказать, что это грех, поэтому, как с любым грехом мы боремся, с этим тоже надо бороться. Может, нужно проследить, с какого момента началось это, и дальше уже конечно, разбираться. безусловно. А следующий вопрос из Бокситогорска, из Ленинградской области. Спрашивает Татьяна. Батюшка, скажите, пожалуйста, как бороться со своими страстями? Я знаю, что чревоугодие и разгульный образ жизни – это плохо. Я могу держаться какое-то время, но потом срываюсь и начинаю объедаться, гулять по кабакам и так далее. Затем понимаю, что это нехорошо, и снова держусь. А потом наступает определенный момент, и я срываюсь. Как мне быть? Как себя остановить? В святоотеческом предании есть такое понятие. Даже возьмите Священное Писание. У Господа Иисуса Христа подошли и спросили, сколько прощать мне брату, который согрешил против меня. Да? Господь говорит, что 7 умножить на 7. И это еще не все. То есть Господь научает нас прощать друг друга, независимо, сколько раз мы ошибаемся или спотыкаемся по отношению к нашим близким. Что касается этого вопроса, то эти поступки касаются лично человека. И они наносят вред самому человеку, потому что любой грех – это разрушение личности изнутри. Человек должен просто встрепенуться и сказать, а что мне это дает? Лишние болезни, лишние сложности, одиночество и прочее, прочее. То есть здесь надо тоже расставить приоритеты. А бороться с грехами мы все должны, обязаны. Есть противоядие любого греха. Если это чревоугодие, значит это воздержание. Если хочется куда-то пойти, запрети себе и скажи, не пойду. То есть духовная жизнь – это тоже борьба. Нет готового рецепта. Но если этот человек, вот эта женщина, она преодолеет в себе вот эти поступки, негативное стремление, то ей будет хорошо в душе. То есть не хватает силы воли, характера. Вот это вырабатывается. Если не будет случаев, то мы не научимся, мы не будем опытными. Поэтому здесь Господь и дал, может быть, ей вот такие испытания, чтобы она, пройдя их, чтобы она научилась их отвергать, чтобы она научилась выбирать между добром и злом добро. Сейчас она выбирает зло. Так что пускай смотрит. Она понимает, что это плохо, признает. Понимает, но в любом случае, если мы будем упражняться в духовной жизни и искать, как я сказал, противоядие тех или иных наших движений, душевных, телесных, да, не общаться с людьми, которые нас подталкивают к осуждению, к унижению личности другого человека и прочее, прочее, то здесь надо провести некое расследование. Кто меня толкает на это? Что я от этого получу или получаю? И какой будет итог всего того, что я делаю? Жизнь, она очень короткая, она быстро пройдет. И когда мы уже окажемся на границе своей жизни, вот там уже ничего не поможет. Ни чревоугодие, ни развлечения. А там уже нужно будет отдавать ответ Богу за свою жизнь, за свои дела.
Или темные дела, или светлые дела. Или за то, что я был в этом мире на стороне добра или на стороне зла. Я был с Богом или без Него. Поэтому надо бороться. Спасибо. Следующий вопрос будет связан с наукой. Алексей из Волхова прислал такой вопрос. Скажите, пожалуйста, как церковь относится к поискам жизни на других планетах? Что если вдруг обнаружат следы жизни, например, на Марсе? Я вам приведу другой пример. Государство вкладывает миллиарды долларов на то, чтобы запустить корабль и найти жизнь на той планете, на которой мы никогда не будем. Мы с вами никогда не попадем ни на одну живую планету. Но посмотрите, пожалуйста, в странах Африки, в других регионах, где люди умирают от нехватки воды. Вот эти бы миллиарды направить на то, чтобы люди перестали страдать, чтобы люди получали воду, питье и пищу. То есть вопрос тоже нравственности. Мы бежим из этой земли, из этого маленького шарика, который приспособлен для жизни человека. Ад там, в этом шарике, делает человек, не Бог. Господь все сотворил разумно. Возможно, где-то есть иные миры. Возможно, потому что мы не знаем границ ни космоса, ни Вселенной. Мы знаем, что есть некие галактики, да, и прочее, прочее. Но вы самое главное понимаете, что если мы обращаем взор на христианство, Бог стал человеком. Простите, не гуманоидом, а человеком. Бог пришел на эту землю. Бог принес себя в жертву, умер на кресте, воскрес из мертвых ради того, чтобы людей спасти от тирании и греху. Он не пришел на какую-то другую иную планету. Поэтому здесь вопрос целесообразности. Конечно, нам интересно узнать, а что там? Нам интересно приоткрыть завесу тайны мироздания. Следующий вопрос пришел к нам из Донецкой области. Пишет Анастасия. Моя соседка очень страдает от той обстановки, которая сложилась в нашей стране с 2014 года. Работы нет, квартиру оплачивать нечем, кругом разруха. Она в полном отчаянии от всего этого. Родственники ее приглашали переехать жить в Петербург, где ей предложили жилье и работу. Но она отказалась только из-за того, что здесь у нее похоронены родители. Она привязана к местам захоронения. Скажите, что можно посоветовать? Можно ли оставить захоронение и уехать со спокойной совестью? Так жизнь иногда распоряжается, что мы уезжаем в другие регионы, в другие города, когда родные, так сказать, места, где находят последнее свое упокоение наши близкие, родители, дети, остаются очень-очень далеко. И мы, когда посещаем, возвращаемся назад во время отпуска или просто какой-то поездки, мы, конечно, чувствуем некую взаимосвязь. Но вы знаете, у Господа ведь нет мертвых людей, у Бога все живые. И то, что мы часто привязываемся к могильной плите или к месту, где покоятся останки нашего близкого человека, надо понимать, что там, вот под землей, там сейчас жизни нет. Да, это было тело, это была внешняя оболочка, в которой мы были привязаны. Это те останки, которые дали когда-то нам жизнь. Но мы не привязываемся только к материальному, потому что человек – это существо духовное. И когда мы перешагиваем грань смерти, то понятно, что тело остается здесь, как некий футляр. А духовная составляющая переходит в иной мир, в иную плоскость. Мы общаемся с людьми, ушедшими в тот мир, посредством молитвы. Если необходимо на какое-то время, действительно пока что уехать, покинуть это место, потом вернуться назад, в этом ничего страшного нет. Потому что Господня земля – исполнение Вселенной, все живущие на ней. Вот эту молитву читают в конце отпевания, когда священник благословляет землю. Потому что мы земля, и в землю возвращаемся. То есть земля, она одинаковая везде, и мы все связаны вот в этом плане. Поэтому привязываться к чему-то сильно, это тоже является неким грехом все-таки, да? Мы не должны иметь таких привязанностей. А внутреннее общение с умершим человеком – это, конечно же, молитва. В храме, дома вы всегда будете не одиноки, если будете вспоминать своих близких. Ну и в конце нашей программы, по традиции, я вас попрошу обратиться к нашим телезрителям. Дорогие братья и сестры, пускай Господь дает каждому из нас мужество, терпение, силы идти по жизни, нести свои жизненные кресты, а также совершенствоваться, к чему призван каждый из нас. Храни вас Господь. Отец Филарет, огромное вам спасибо за интересную встречу. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседы у камина». Дорогие друзья,
Если у вас есть вопросы, присылайте их, пожалуйста, игумену через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. На сегодня это все. Всего доброго и до встречи.